감사합니다. 이 시간 함께 나눌 말씀은 고린도전서 3장 23절 말씀입니다. 1 Коринфянам, 3 глава, 20. 제가 읽어드리겠습니다. Я прочту. 고린도전서 3장 23절 말씀 제가 읽어드리도록 하겠습니다. 너희는 그리스도의 것이요 그리스도는 하나님의 것이니라. Вы же Христовый, а Христос Божий. 아멘. Аминь. 네. 저희 교회에서는 말씀 듣기 전에, 말씀 나누기 전에 모든 성도들이 함께 신앙 고백을 합니다. В нашей церкви перед тем, как приступить к богослужению, все вместе, все верующие произносят молитву апостольский символ веры. 마태복음 16장 16절 말씀을 가지고 신앙 고백을 합니다. Произносят исповедание веры, и исповедание веры слова Матвея 16:16. 그래서 우리 다 같이 신앙 고백하고 함께 말씀을 나누도록 하겠습니다. Давайте все вместе исповедаем нашу веру и начнем слово. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 감사합니다. 오늘도 이렇게 우리 너무 귀한 이스라엘의 사역자들 그리고 우리 선교사님들 뵙게 돼서 반갑고 감사드립니다. Я очень благодарю сегодня всех участников, всех служителей Израиля и миссионеров. 지금 한국은 이제 오후 9시입니다. Сейчас в Корее уже 9 часов вечера. 시간도 서로 다르죠. Да, и время очень отличается. 그리고 우린 지금 줌이라고 부르는 온라인 공간에 모여져 있습니다. Да, и мы сейчас находимся на просторах онлайн. 시간도 다르고 공간도 다르지만 우리가 모인 예수의 이름으로 모인 이곳에 그리스도께서 함께 하시는 기억하시고 그 영적 비밀에 집중하시기를 바랍니다. Несмотря на разницу во времени, несмотря на то, что мы находимся в разных местах, я желаю, чтобы сейчас мы помнили о том, что мы находимся во Христе, и я желаю, чтобы сейчас мы были сосредоточены на нем. 마태복음 18장 20절에 두세 사람이 내 이름으로 모인 그곳에 나도 그들 중에 있느니라라고 말씀하십니다. В Евангелии от Матфея 18 главе говорится: там, где двое или трое соберутся во имя Мое, там я среди них. 우리가 아까 시작할 때 고백했던 것처럼 예수 그리스도의 이름을 고백하여 모인 지금 우리 주인이신 예수 그리스도께서 함께 하십니다. Как мы и провозглашали, как мы исповедовали, мы собрались вместе, и Господь Иисус Христос сейчас пребывает с нами. 비록 온라인으로 모여 있고 시간도 다르고 공간도 다르지만 그리스도께서 우리와 함께 하십니다. Независимо от того, что мы собрались онлайн, что мы находимся в разных местах, и у нас у каждого разное время, Христос пребывает с нами вместе. 시 공간을 초월하시고 보호자의 주인이신 예수 그리스도께서 함께 하신다는 거죠. То есть Иисус Христос, который превосходит время и пространство, который обладает всей властью престола, пребывает вместе с нами. 그럼 어떤 일이 일어납니까? Тогда что же произойдет? Что же происходит? 시 공간을 초월하여 보호자의 능력이 237 나라 5천 종족 살리는 빛으로 비추어진다라는 겁니다. То есть та сила, которая превосходит время и пространство, сейчас светит светом в 237 из 5000 народностей. 이 영적 사실에 집중하며 우리는 이 시간 모이는 겁니다. Мы сосредоточены на этой духовной истине, на этом духовном факте и собрались в этом месте. 이게 우리가 온라인, 오프라인 상관없이 지금 모여서 함께 말씀을 나누고 기도하고 교제하는 너무 중요한 영적 배경입니다. Это удивительный и очень важный фон, независимо от того, что мы собираемся либо онлайн, либо офлайн. 여러분 모이실 때 여러분이 있는 그 이스라엘 전역에 그리스도의 빛이 비춰지는 영적 사실을 기대하며 모이시기 바랍니다.
когда вы собираетесь там на земле Израиля, я желаю, чтобы свет Иисуса Христа светил каждый вечер. 저와 우리 정용국 목사님은 한국에 있지만 한국에서 237 나라를 꿈꾸며 이 자리에 모이는 겁니다. Мы находимся вместе с пастором Цунцунгуком сейчас в Корее, и независимо от того, что мы находимся так, сейчас светит свет на все 237 стран мира. 특별히 여러분에게 연결된 모든 만남과 모든 현장에 빛이 비추어지는 것을 꿈꾸면서 모이시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы представляли, чтобы вы мечтали о том, что в каждом месте, когда вы собираетесь, светит свет. В каждом месте. 이것이 우리 사역자들에게 주시는 하나님의 특별한 은혜입니다. Это особенная благодать Божья, которая дана служителям. 이 은혜를 누리시길 바라고 이 영적 사실이 우리의 현장에 지금도 이루어지고 있음을 믿음으로 바라보시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили и наслаждались этой благодатью. Я желаю, чтобы вы верили, что эта духовная истина претворяется в каждом месте. 그렇다면 우리 오늘 함께 나눌 말씀 제목은 하나님의 사람입니다. И сегодня тема нашего слова «Человек Божий». 하나님의 사람. Харам, анимен сарам. 사람이요. person, man. Да, да. Человек Божий. 네, 하나님의 사람. 제가 한국에서도 이제 교회의 사역자들을 만날 때마다 강조하게 되는 것이 한 가지가 있습니다. Также и в Корее, когда мы встречаемся, есть нечто, на что мы обращаем особенное внимание. 그것이 무엇이냐면 바로 영적 정체성입니다. Это в первую очередь идентичность духовная. 왜냐하면 이 영적 정체성이 우리의 영적 상태를 점검할 수 있는 기준이 되어진다라는 거죠. То есть эта духовная идентичность является основой для нас самих, для нашего духовного состояния. 여러분도 아시겠지만 아마추어 선수랑 프로 선수가 자기의 몸을 관리하는 기준은 굉장히 다릅니다. Как мы знаем, есть разница огромная между знанием и незнанием самого себя. 왜냐하면 프로 선수는 자기가 프로라는 정체성이 있기 때문에 그래요. Почему? Потому что существует понимание собственной идентичности у каждого человека. 그리고 그 상태, 영적 상태가 만들어진 대로 그대로 응답이 따라서 나오게 되어집니다. И в зависимости от того, как мы осознаем свое духовное состояние, происходит и действие, происходит и дальнейшие действия и осуществление. 예를 들어 어떤 나무가 좋은 땅에 뿌리를 내리고 좋은 햇볕을 받고 좋은 물을 공급받는다면 자연스럽게 좋은 열매가 맺어지는 거죠. К примеру, если дерево находится в хорошей земле, если достаточно поливается и достаточно освещается, то это дерево дает хорошие плоды. 근데 중요한 것은 응답을 받는다, 못 받는다가 아닙니다. Но важно другое, важно, получает ли человек ответ, либо не получает. 깨끗하게 잘 준비된 그릇을 주인이 들어 사용하는 것처럼 우리의 영적 상태가 갖춰져야 하나님 앞에 지속적으로 쓰임받게 된다는 거죠. Точно так же, как Господь использует чистый сосуд, также важно наше духовное состояние, с которым мы можем с постоянством служить Господу. 응답은 그 다음이고 우리가 하나님의 손에 붙들려 있느냐, 붙들려 있지 않느냐, 사실 그게 굉장히 중요한 겁니다. Ответ – это второй момент. Ответ – это следствие. Важно то, находимся ли мы в руках Господа, либо нет. 그렇기 때문에 먼저 우리의 영적 정체성을 굳게 붙잡는 것이 중요하다는 겁니다. И поэтому очень важно, чтобы мы ухватились за нашу духовную идентичность. 그럼 저는 누구고 여러분은 누구입니까? Итак, кто я, кто вы?
여러분은 하나님의 사람입니다. Вы люди Божьи. 오늘 말씀처럼 우리는 하나님의 것이기 때문에 하나님의 사람이라는 거예요. Как и сегодня было сказано, мы Христовы, мы Божьи, поэтому мы являемся Божьими людьми. 그런데 이 하나님의 사람이라는 말은 우리가 어떤 존재이고 이 존재에 맞게 어떻게 살아야 되는지를 너무나 잘 말해준다는 겁니다. То есть само слово «человек Божий» уже определяет, какими созданиями мы являемся. 이 하나님의 사람이라는 말은 구약 성경에서 모세, 사무엘, 다윗, 엘리야 이런 사람들을 부를 때 사용했던 호칭입니다. Человек Божий – это значит, мы такие же люди, о которых говорится в Ветхом Завете, такие же, как Моисей, такие же, как Самуил, такие же, как Давид. 그렇다면 우리를 향해서 하나님의 사람이라고 부른다는 것은 우리 역시, 나 역시 구약 성경의 그 믿음의 인물들과 같은 동일한 존재라는 뜻이죠. То есть смысл заключается в том, что какая была вера у них, они были людьми Божьими. Вот такая же вера и у нас. 이러한 의미를 담아서 바울이 디모데 전서 6장의 디모데에게 오직 너 하나님의 사람아라고 부르고 있는 것입니다. И с этим же смыслом Павел обращается к Тимофею. Ты человек Божий, только человек Божий. 디모데야, 너는 하나님의 사람이기 때문에 너가 어떤 존재인지 알고 그 존재에 맞는 삶을 살아가라. 이 뜻인 겁니다. То есть смысл заключается в том, что Тимофей, ты человек Божий. И понимая этот смысл, ты должен жить соответственно званию человека Божьего. 그러면 하나님의 사람인 우리는 어떠한 삶을 살아야 하겠습니까? Итак, мы, которые являемся людьми Божьими, какой жизнью мы должны жить? 오늘 이 한 문장만 기억하고 가시길 바랍니다. А я желаю, чтобы вы запомнили это одно предложение. 하나님의 사람은 하나님이 원하시는 때에 하나님이 원하시는 자리에서 하나님이 원하시는 일을 할 때 행복합니다. Человек Божий, когда находится в месте, который угодно Богу, который исполняет то, что угодно Богу, и который находится в том положении, которое угодно Богу, является счастливым человеком. 하나님의 사람이란 영적 정체성을 가진 우리는 하나님이 원하시는 때에 하나님이 원하시는 자리에서 하나님이 원하시는 일을 해야 한다라는 겁니다. То есть наша духовная идентичность заключается в том, что мы находимся в том времени, которое угодно Богу, в том месте, которое угодно Богу, и мы совершаем то дело, которое угодно Богу. 그렇다면 오늘 이 시간을 통해 나는 하나님의 사람이구나로 결론 내리시고 하나님의 사람답게 살아가는 귀한 시작 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Я благословляю именем Господа, чтобы сейчас, в это время, мы понимали, что мы являемся людьми Божьими и живем той самой жизнью, которой надо жить человеку Божьему. 그럼 첫 번째로 하나님이 원하시는 때입니다. Первое, есть время, угодное Богу. 그렇다면 하나님이 원하시는 때가 과연 언제입니까? И время, которое угодное Богу, это когда? 하나님이 원하시는 때는 바로 지금 이 순간이고 바로 오늘입니다. Время, которое угодное Богу, это как раз сейчас, это сегодня. 하나님의 모든 관심은 우리의 오늘을 향해서 있습니다. Все внимание Бога сосредоточено на нашем сегодня. 왜냐하면 우리가 오늘 복음을 깨닫는 순간 우리의 모든 과거는 전부 응답으로 바뀌기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что сегодня, когда мы осознаем Евангелие, в этот момент мы получаем все.
과거가 이미 지나가 버려서 바꿀 수 없는 게 아니고 과거가 이미 끝난 게 아니라는 겁니다. Прошлое прошло, и не то, чтобы его нельзя изменить. Это не означает, что прошлое закончилось. 오늘 우리가 복음을 붙잡고 결단하면 하나님께서는 우리의 과거를 생명 살리는 증거이자 발판으로 삼으신다라는 겁니다. Когда мы сегодня ухватываемся за слово, когда мы сегодня осознаем Евангелие, вот в этом случае Бог наше прошлое делает основанием для того, чтобы мы, основываясь на наше прошлое, могли оживотворять людей. 그리고 미래가 아직 오지 않았기 때문에 두렵고 불안하고 걱정되는 그런 미래가 우리는 아닙니다. На самом деле, от того, что будущее еще не пришло, будущее не является тем моментом, из-за которого нужно переживать, из-за которого нужно бояться, из-за которого нужно беспокоиться. 오늘 우리가 하나님 주시는 말씀을 붙잡는다면 미래가 미리 보여지는 거죠. Потому что если мы сегодня ухватились за Слово Божье, то будущее уже видно. 그래서 오늘이 가장 중요한 겁니다. Поэтому сегодня очень важно. 오늘 우리가 하나님을 바라보고 오늘 우리가 예수 그리스도께 집중하면 우리의 과거와 현재와 미래의 모든 것이 합력하여 선을 이루게 되어집니다. Поэтому сегодня очень важно от того, что если мы сегодня будем сосредоточены и ухватимся, то тогда прошлое будет для нас основанием, и будущее мы будем знать. 저는 개인적으로 거기에 대한 증거와 확신이 분명히 있습니다. Лично у меня есть уверенность в этом, и есть свидетельство относительно этого. 오늘 내가 복음으로 나의 과거를 바라봤더니 저에게 상처로 잡히지 않는 겁니다. И от того, что я евангельскими глазами смотрю на себя сегодня, я не получаю ран. 오늘 내가 나의 과거를 말씀으로 결론 내리니 복음 안에서 발판이 되어지는 거죠. От того, что я сегодня рассматриваю свое прошлое через слово, это прошлое становится основанием для слова. 그렇게 해서 수많은 성도들 앞에 증거로 삼으셨다라는 간증이 저에게는 있습니다. И через это я могу свидетельствовать огромному количеству людей. 오늘 내가 복음을 누리고 오늘 내가 말씀을 붙잡았더니 하나님이 나의 과거를, 나의 미래를 간증하게 하시는 거죠. От того, что сегодня я наслаждаюсь словом, от того, что сегодня я ухватился за слово, Бог делает так, чтобы мое прошлое стало процессом. 그렇기 때문에 여러분의 오늘을 은혜의 때, 구원의 날로 삼으시기 바랍니다. И поэтому сегодня по благодати Божьей прошлое Бог использует. 그럼 어떻게 해야 되겠습니까? Как же с этим быть дальше? 오늘 이 시간, 바로 지금 복음을 누리시면 됩니다. Важно сейчас, сегодня, именно в этот момент, здесь и сейчас наслаждаться Евангелием. 복음이 무엇이냐? 그리스도로 오직 되어지는 것이 복음입니다. Что такое Евангелие? Евангелие – это когда Христос становится только. 예수 그리스도를 바라보는 게 복음입니다. Взирание на Иисуса Христа – это и есть Евангелие. 그러면 예수 그리스도께서 함께 하신 그곳에, 그리스도가 고백되는 그곳에 하나님의 나라가 임하고 확장되어집니다. И когда мы находимся вместе с Иисусом Христом, там, в том месте, где мы пребываем вместе с Иисусом Христом, там и осуществляется, претворяется Царствие Божье. 그게 복음입니다. Это и есть Евангелие. 하나님의 나라가 임하면 성령으로 충만하게 하셔서 하나님의 뜻과 계획을 이루어 가시는 것이 바로 복음입니다.
Когда притворяется Царствие Божие, мы наполняемся Духом Святым и получаем руководство Духа Святого и понимаем волю Божью. Это и есть Евангелие. 오직 그리스도, 오직 하나님 나라, 오직 성령 충만. Только Христос, только Царствие Божие, только наполнение Духом Святым. 138을 오늘 누리는 게 바로 복음이라는 거죠. И наслаждение этими тремя моментами и есть сегодня. 누린다는 말이 도대체 무엇입니까? Что означает наслаждаться? 완전히 믿고 맡긴다라는 것입니다. Наслаждаться – это полностью, совершенным образом доверять. 아마 오늘도 여러분 가는 길에 염려와 걱정과 불안은 항상 존재할 겁니다. Ну, возможно, скорее всего, и сегодня на нашем пути встречаются и переживания, и беспокойства. 우리가 가는 길에 갈등, 우리를 기다리고 있습니다. В том пути, по которому мы идем, да, кризисы, конфликты ожидают нас. 그렇지만 예수가 그리스도 우리 인생의 모든 문제를 해결하셨으니 그 말씀 붙잡고 예수님께 완전히 맡기는 게 바로 누리는 겁니다. Но Иисус Христос является разрешителем всех проблем в нашей жизни. И доверие полностью, доверие всего этого Господу и есть наслаждение. 내 불신앙도 맡기고요. 내 염려도 맡기고요. 내 걱정도 맡기고요. 내 마음과 생각도 맡기는 겁니다. Мы передаем Ему даже наше неверие, передаем наши переживания, передаем все, что происходит в нашей жизни, передаем нашу жизнь. 오늘의 일정도 맡기고 오늘의 만남도 맡기고 오늘의 모든 것들도 다 맡기는 거죠. Сегодня мы передаем Его сегодняшний день, сегодня мы передаем Ему наши встречи, и все, что происходит сегодня, мы передаем Ему. 그게 바로 누리는 겁니다. Это и есть наслаждение. 어떻게 맡길 수 있습니까? А как же можно передать, доверить? 어떻게 맡길 수 있느냐? 말씀이 성취되는 것을 보았기 때문에 맡길 수 있는 겁니다. Это можно сделать, потому что мы знаем, что Слово исполняется, и это мы видели. 그리스도의 말씀이 나에게 성취되는 것을 보니 맡기게 되어지는 거죠. От того, что Слово Христа исполняется в моей жизни, мы можем доверять Ему, передавать Ему все. 제가 성도님들이랑 이렇게 포럼을 하다 보면 진짜 많이 듣게 되는 고백들이 있습니다. Во время форума с верующими слышишь очень много. 어떻게 지금 내 상황을 이렇게 정확하게 아시고 말씀을 통해 이렇게 세밀하게 깨닫게 하십니까라고요. И как можно нынешнюю ситуацию так четко, ясно видеть, и как можно это все осознавать через Слово? 목사님이 혹시 내 마음속에 들어왔다 나가셨습니까? 이렇게 얘기한다라는 거죠. Иногда спрашивают, такое ощущение, пастор, что вы вошли в мою душу, все разузнали и вышли. 무슨 말이냐? 말씀이 나에게 세밀하게 성취되어진다라는 고백인 겁니다. То есть это исповедание о том, что Слово вошло в меня, и Слово действует очень конкретно, по пунктам. 매주 주시는 말씀으로 하나님이 나의 삶 가운데 너무나 정확하게 일하고 계심이 확인되어지니 믿고 맡기는 거죠. От того, что каждую неделю Слово Божье исполняется в моей жизни, появляется вера, и мы можем полностью доверять Ему все. 완전히 맡기고 나는 오직 하게 되는 겁니다. Когда происходит совершенное доверие передачи, вот тогда во мне поселяется только. 만약에 문제가 오고 불신앙이 왔다. 이 문제와 나의 불신앙에도 예수가 그리스도 되어 주옵소서. Если вдруг пришли какие-то проблемы, если вдруг появилось неверие, даже это нужно просто передать Иисусу Христу. 그리스도께 완전히 맡기니 그리스도의 뜻대로 이루어 주옵소서. И от того, что мы полностью это передали Христу, все случилось так, как угодно Христу.
이 문제를 통해 하나님 나라의 일이 나에게 이루어지게 하여 주옵소서. И через эту проблему получилось так, что исполнилось Царствие Божье. 내 힘과 능력으로는 안 되니 오직 성령께서 나를 강권적으로 주관하여 주옵소서. Не моей силой, не моими способностями, но Духом Святым это все получилось, и Духом Святым я становлюсь впечатленным. 문제 앞에서 완전히 맡기고 오직 누리게 되는 겁니다. И каждый раз, когда появляется проблема, мы эту проблему можем совершенным образом передать и наслаждаться. 그래서 하나님의 사람은 오늘 이 시간 복음을 누리시고 말씀을 붙잡으시기 바랍니다. И я желаю, чтобы человек Божий сейчас, в это время, полностью все передал Господу и ухватился за только. 그럼 두 번째로 하나님이 원하시는 자리입니다. Второй момент. Есть место, угодное Богу. 하나님이 원하시는 자리가 어디입니까? Где это место, угодное Богу? 바로 지금 내가 있는 이 자리입니다. Это как раз-таки то место, в котором я сейчас нахожусь в этот момент. 지금 이 자리에서 하나님을 바라보고 지금 이 자리에서 하나님께 나아가고 지금 이 자리에서 믿음을 고백하기를 하나님 원하십니다. Бог желает, чтобы вот здесь, в этом месте я взирал на Господа. Бог желает, чтобы здесь, в этом месте я выходил к Нему. И Бог желает, чтобы в этом месте я исповедовал веру. 지금 이 자리에서 하나님께 나아가시는 겁니다. В этом месте все, что есть, это Божье, и я Божий. 무슨 말이냐? 내가 있는 지금 이 자리를 기도의 자리로 만들라는 겁니다. Другими словами, то место, в котором я сейчас нахожусь, нужно превратить в место молитвы Божьей. 지금 이 자리를 기도의 자리로 만들어서 하늘 보좌가 움직이고 시공간을 초월하여 그리스도의 빛이 비추는 자리로 만들라는 겁니다. То есть это место, в котором я нахожусь, нужно превратить в место молитвы. И тогда это место будет местом, где будет происходить сила престола, где будет происходить действие Божье. 그렇게 해서 세 가지 기도를 회복하시는 겁니다. И через это восстанавливается 3 молитвы. 먼저 남은 자의 기도. Молитва оставшегося. 지금 이 자리에서 우리의 모든 것이 하나님을 향하고 하나님만 바라보고 하나님께 집중하는 기도를 말하는 거죠. Речь идет о том, что сейчас, где мы находимся, здесь мы все превозносим Богу. Мы полностью взираем на Бога и полностью уповаем на Слово Божье. 그리고 순례자의 기도. Второе – это молитва паломника. 지금 이 자리에서 우리가 보고 듣고 느끼는 모든 것 속에 그리스도로 충만하게 되도록. То есть это означает, что здесь, в этом месте мы полностью испытываем то, что видим, слышим через Иисуса Христа. 지금 이 자리에서 우리가 생각하고 말하고 행동하는 것에 그리스도의 능력이 역사하시도록 기도하는 겁니다. Мы молимся, чтобы здесь, в этом месте, где мы сейчас находимся, все наши мысли, все наши слова, все наши действия были через Иисуса Христа. 그리고 정복자의 기도. И следующее – это молитва завоевателя. 나와 관계된 모든 현장에 하나님의 뜻과 계획이 이루어지도록. Для того, чтобы в том месте, где я нахожусь, исполнялось, полностью совершалось Божье. 그렇게 해서 모든 흑암이 완전히 무릎 꿇고 하나님께 모든 영광 올려드리는 기도를 실제로 누리라는 겁니다. И тогда можно очень легко наслаждаться молитвой сегодня, молитвой прославления Божьего, молитвой принесения хвалы Богу за все. 이 세 가지 기도가 회복되면 이제 어떻게 하면 됩니까?
Что же происходит, когда восстанавливаются эти три молитвы? 지금 내가 있는 그 자리에서 기도로 현장을 다니게 되는 겁니다. Место, в котором я нахожусь, можно изменять через молитву. 저희 교회 담임 목사님이신 정은주 목사님께서도 하루에 몇 번이나 지구를 몇 바퀴 이렇게 돈다고 하십니다. А пастор, наш основной пастор, пастор Артем нашей церкви, он в день несколько раз проходит местность. 무슨 말이냐? 기도를 통해 전 세계에 흩어져 있는 중요한 제자들, 산업인들, 선교사님들을 위해서 하루에 몇 번이나 기도하신다라는 거죠. Он молится, нет другими словами, он молится несколько раз в день за тех учеников, за тех служителей, за тех верующих, которые сейчас рассеяны по всему миру. 한번 들어봤는데 진짜 세밀하고 구체적으로 이름 한 명 한 명 불러가면서 기도하십니다. Я однажды слышал, и действительно, он молится очень конкретно, он очень точно молится, называя каждое имя в каждом месте. 또 기도 속에서 우리 교회 안에 있는 중요한 전도자들, 중직자들, 렘넌트들을 위해서 세밀하게 기도하신다고 하십니다. И также в этой молитве находятся все верующие церкви, все ремнанты, и он молится очень конкретно о каждом. 그렇다면 우리도 그렇게 기도로 현장을 다니는 거죠. И нам тоже нужно таким образом ходить в своей местности. 성경에 나온 유명한 표현이죠. 단에서부터 브엘세바까지. 단에서부터 브엘세바까지. 네, 전국을 놓고 기도하시라는 겁니다. То есть молиться за все, молиться за все, за весь мир. 기도로 곳곳을 다니며 누비시는 거예요. То есть с молитвой можно переходить по каждой местности и наслаждаться этим. 진짜 나의 만남을 놓고 또 나의 현장의 전도 대상자들을 놓고 나의 삶 가운데 연결되어져 있는 수많은 사람들을 놓고 한 명 한 명 한 명 이름을 불러가면서 세밀하게 기도하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы молились за нашу встречу, за всех проповедников на местах и за каждого, который находится в той местности. 이 사람에게 그리스도께서 역사하시고 마음의 문을 열어달라고 기도하시는 겁니다. Молитва за то, чтобы за двери этого человека были открыты для Христа. И молиться об этом. 그 심령에 하나님의 나라가 임하여 주시고 사단 권세가 꺾여져 달라고 사실적으로 기도하는 거죠. И также молиться, чтобы в этой местности утвердилось Царствие Божие, чтобы сокрушился сатана. 그렇게 기도하는 가운데 빛이 비추어지도록 기도의 현장을 누비시기 바랍니다. И во время этой молитвы появляется и наслаждение относительно того, той местности, где мы находимся. 세 번째로 하나님이 원하시는 일입니다. И третье – это дело, которое желает Бог, работа, которую желает Бог. 하나님이 원하시는 일이 무엇입니까? Какая же работа угодно Богу? 우리의 현장에 하나님의 절대 계획이 이루어지는 것입니다. В наших местах действия исполняется абсолютный план Божий. 무엇이 하나님의 절대 계획입니까? А в чем же заключается абсолютный план Божий? 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 이게 하나님의 절대 계획입니다. Это абсолютный план Божий. 하나님께서는 독생자 예수 그리스도를 통해 믿는 자마다 멸망받지 않고 영생 얻기를 너무나 원하십니다. Бог очень желает, чтобы каждый, кто поверует в Сына Его Единородного, каждый получит жизнь вечную. 이를 위해 그리스도를 보내셔서 그로 인해 세상이 더 이상 심판받지 않고 모두 다 구원받도록 계획하셨습니다. Он запланировал заранее, что в этот мир придет Христос, для того, чтобы мир не погиб,
но получил спасение. 그리스도의 십자가 대속과 부활의 승리와 능력으로 모든 믿는 자를 구원하시기를 지금도 원하시고 일하신다는 겁니다. Он и сейчас желает, чтобы каждый, уверовавший во Христа, через эту силу воскресения, каждый получил это спасение. 그럼 이 일에 하나님과 함께 일하는 하나님의 동역자 되시기를 바랍니다. И я желаю, чтобы мы стали сотрудниками в этом деле вместе с Богом. 예레미야서를 보면 하나님께서 이 어두운 세상과 현장과 갈급한 영혼들을 보며 눈물을 흘리신다는 표현이 적혀져 있습니다. В Иеремии говорится о том, что Бог, смотря на этот мир, смотря на все, что происходит, проливает слезы. 왜 눈물 흘리시냐? 세상의 사람들이 정말 많은 것 가졌고 많은 것을 이루어 놨는데 단 한 가지가 없어서 멸망받고 있다는 겁니다. К чему этот плач? Потому что он видит, что этот мир имеет многое, может иметь многое, но не имеет одного самого главного. 단 한 가지 복음이 없어서 멸망받고 있고 단 하나 하나님 만나지 못해서 허덕이고 있는 모습 보면서 하나님 탄식하신다는 거죠. Он видит, что мир, имея все, идет к погибели. Идет к погибели, потому что не имеет Евангелия. 그렇다면 오직 복음으로 하나님의 말씀으로 살릴 수 있다라는 사실을 붙잡으시기 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы вы ухватились только за Евангелие, чтобы быть в деле Божьем по спасению людей. 그렇게 해서 복음을 누리고 기도로 현장을 다니시는 가운데 생명 살리는 말씀 운동을 시작하시는 겁니다. И тогда, когда мы наслаждаемся Евангелием, когда мы производим это действие, мы начинаем наслаждаться этой силой Духа Святого. 결론입니다. Заключение. 다시 한번 말씀드립니다. Еще раз. 하나님의 사람은 하나님이 원하시는 때에 하나님이 원하시는 자리에서 하나님이 원하시는 일을 할 때 행복합니다. Человек Божий, когда находится во времени Божьем, когда находится вместе угодным Богу, и когда находится, делает дело угодное Богу, является счастливым человеком. 이제 외우시겠죠? Запомнили? Наверное, уже выучили. 이 말을 반대로 하면 우리는 하나님이 원하시는 그때를 놓쳐서는 어떤 것으로도 행복하지 않다라는 겁니다. Другими словами, если мы упустили то, что угодно Богу, мы не можем быть счастливыми. 하나님이 원하시는 그 자리를 피해서는 어떤 것으로도 만족하지 못한다라는 겁니다. Если мы избегаем то место, которое угодно Богу, мы не можем быть счастливыми нигде. 하나님이 원하시는 그 일에 순종하지 않는다면 우리 마음은 어떤 것으로도 채워지지 못한다라는 거예요. Если мы не занимаемся тем делом, которое угодно Богу, в нашем сердце всегда опустошение, всегда недостаточность. 그게 하나님의 사람입니다. Это и есть человек Божий. 그럼 정말 우리 모든 사역자들이 하나님의 사람으로 행복한 하나님의 동역자가 되시기를 바랍니다. И я желаю, чтобы каждый из нас, каждый служитель стал Божьим человеком, и каждый служитель был счастливым человеком. 그럼 오늘 이 말이 여러분에게 어떤 부담감으로 다가오지 않으셨으면 좋겠습니다. И я желаю, чтобы это слово не было каким-то обеспокаивающим словом для слушателей. 그럼 내가 지금까지 행복하지 못했고 만족하지 못했던 것은 하나님이 원하시는 곳에 없어서 그런 겁니까? 그런 생각하지 마시라는 거죠. И я желаю, чтобы вы не думали о том, что, ой, если я недостаточно счастлив, если я имею какие-то переживания, это значит, я все время был не там, где угодно Богу. Я желаю, чтобы у вас не было этих мыслей. 하나님이 원하시는 때를 놓치고 하나님이 원하시는 자리를 피해서 그런 겁니까? 그렇게 생각하지 마시라는 겁니다. Я желаю, чтобы вы не думали о том, что оказывается, я упустил время Божье, оказывается, я упустил место угодное Богу.
우리를 향한 하나님의 생각은 평안이요 재앙이 아니라고 하십니다. Потому что на самом деле Господь, который в нас является миром, а не проклятием. 우리에게 미래와 희망을 주는 것이라고 말씀하십니다. Сказано, что Он заранее уже дал нам надежду в будущем. 그렇다면 이제 나의 영적 정체성을 결로 내리시라는 거예요. Другими словами, нужно сейчас сделать заключение относительно своей духовной идентичности. 그리고 하나님의 사람으로 살아가도록 결단하시라는 겁니다. И нужно просто принять решение жить жизнью человека Божьего. 이렇게 하나님의 사람으로 영적 정체성을 가지고 하나님이 원하시는 때에 하나님이 원하시는 그 자리에서 하나님 원하시는 일을 하는 최고 행복한 하나님의 동역자 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. 안 들리셨나요? 다시 할까요? 아니요, 다 들렸어요. 네. И поэтому я желаю, чтобы вы приняли решение, установили свою духовную идентичность и стали теми людьми, которые находятся в то время, которое угодно Богу, которые находятся в том месте, которое угодно Богу, которые совершают то дело, которое угодно Богу. И через это, чтобы мы все стали счастливыми людьми. 기도하겠습니다. Молимся. 하나님 감사드립니다. Бог, благодарю Тебя. 우리를 하나님의 사람으로 불러주시니 감사드립니다. Благодарю Тебя за то, что Ты позвал нас своими людьми, Божьими людьми. 하나님이 원하시는 때를 놓치지 않고 복음 누리게 하여 주옵소서. Пусть мы будем наслаждаться Евангелием, не упуская время Божье. 하나님이 원하시는 이 자리를 기도의 자리로 바꾸게 하여 주옵소서. Пусть это место, которое угодно Богу, станет местом молитвы. 하나님 원하시는 생명 살리는 복음 운동을 하는 하나님의 동역자가 되게 하여 주옵소서. Пусть мы станем сотрудниками Божьими, которые исполняют дело, угодное Богу по спасению людей. 그래서 하나님께 쓰임 받는 나의 삶이 될 수 있도록 역사하여 주옵소서. И действуй, Господь, пусть жизнь моя станет жизнью, которая будет использоваться Богом. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 아멘. 감사합니다. 감사합니다. 우리 감사합니다. 나성주 목사님 귀한 말씀 주셨습니다. Спасибо за слово. 하나님의 사람은 하나님이 원하시는 때에 원하시는 자리에서 하나님이 원하시는 일, 복음 역사에 이룰 때 행복하다고 말씀하셨습니다.